Это я вновь с новыми приколами. Вот смотрите. Вот здесь это премьера фильма а, «Курьер из рая». Считайте, чье производство. Вот я не пойму. Снимал один. Заснял? Смотрите. А, а, режиссер Михаил Хлебородов, главный ролях. Евгений Ткачук, Елизавета Боярская, Гоша Куценко, Дмитрий Дюжев, Игорь Скляр. Производство США. Это как мы теперь будем называться? А, йоу, Нигер, ты откуда? Я штат Кавказ, йоу, на все, ты, сидела там без носов. Или ты, йоу, йоу, Нигер, нет, я не Нигер, я говорит, афро, это как блядь. Скажи, я тебе скажу, афросибиряк, да? Это так получается теперь. Я, просто в шоке. Кто вот вообще, у кого ума хватило такое вот, блядь, я не знаю, вот она, вот, вот, чтобы не вот, еще раз показываю, вот она. Засняли? Курьер из рая, производство Россия. Здесь же пишут, курьер из рая, производство США. Как дальше жить, ребята? Это получается, что Украина будет... Йоу, ты, я из Новой Мехико, оу! Ага, там будут собаки, да, все дела, все количество проволоки, блядь. Разборки какие-то, ебать. Да не трех отдыхает, да? У, у меня, слов нету. Пиздец какой-то. Глуши.